Привет, велосипедист! Уверен, что если ты ездишь на велосипеде, оборудованном дисковым тормозом, тебе приходилось сталкиваться с такой проблемкой, когда у тебя нереально скулят тормоза, скрипят, свистят и прочие темы. В общем, фишка такая. На колодочке попадает некое вещество. Иногда это смазка, иногда это происходит из-за дождя, из-за попадания влаги. На колодках образуется глянец. Колодки жирные, от них пачкаются руки. И ты не знаешь, что ты с этим делать. Тогда ты попал на правильное видео. Сейчас я расскажу, как избавиться от этой проблемы. Суть такова. Берем поврежденную колодочку, зажимаем ее в плоскогубцы, берем горелку, прожигаем колодочку. Главное не перегреть до красна. Желательно вообще не перегревать. Чуть-чуть погрели. Пошел дымок. Погрели. Пошел дымок. Погрели. Пошел дымок. Еще погрели. Иногда мы можем увидеть, помимо того, что идет дымок, пенится масло, попавшее на колодочки. Зачастую это масло попадает с цепи, когда цепь очень избыточно смазывают. Масло мигрирует на колодке. Иногда со втулки, опять же от переизбыточной смазки. Прожгли колодочку, взяли наждачечку и вот таким движением счищаем вот этот самый глянец. Прожигая колодку, мы выжигаем из нее вот эти все гадости. Потерли колодочку наждачечкой. Воссоздали на ней снова абразив. Теперь наша колодочка выглядит вот так. Сейчас мы сфокусируем. Она у нас металлоорганика. Видно частицы металла. Все, эта колодка обработанная. Больше она такие звуки издавать не должна. По крайней мере, до следующего раза. Когда мы вновь испачкаем их либо в масле, либо на нее попадет какая-то жидкость, либо просто появится глянец. Далее мы берем тормозной диск. Его можно не снимать, это можно сделать на велосипеде. Чуть дальше покажу как. И вот таким движением, вот в этих местах, мы выжигаем попавшуюся на нее гадость. Если приглядеться, мы видим, как уходит тоненькая пленочка с тормозного диска. Непонятной какой-то примеси, химии, гадости. Тормозной диск желательно не перегревать. Все это делать равномерно по всему кругу. Опять же, от него идет небольшой дымок. Это говорит о том, что на него все-таки что-то попало. Сейчас я сфокусирую камеру на велосипед. И покажу, как это можно сделать на велосипеде. Колодочки, к сожалению, придется снять. Для того, чтобы их прожечь. Вот наше колесико. Подходим к нему. Крутим колесо.
и прожигаем. Многим бывалым велосипедистам эта процедура знакома. А как ты избавляешься от звука скрипящих тормозов? Напиши в комментариях, буду рад прочитать и, возможно, возьму что-то на заметку.